Спеціальний гість програми Новини сьогодення Ганна Лісова, директор фірми Гувернер та мережі книжкових магазинів Учбова книга. Вже на заграми 1 вересня. Розкажіть, будь ласка, що ви можете порекомендувати батькам щодо підготовки дитини до нового навчального року? Ми почали готуватися до початку учебного року ще в маї, поэтому в наших магазинах є повний асортимент необхідної учебної літератури. Это и словари, атласы, контурные карты, рабочие тетради, прописи, дидактический материал, справочная литература, большой выбор дисков. И э, наши продавцы являются консультантами по учебной литературе. Э, родитель, даже если он сомневается, что ему выбрать, его проконсультируют, дадут полную информацию по тем справочникам и учебникам, которые есть в нашей сети. Кроме того, если в наличии чего-то нет, всегда можно заказать эту литературу, и родители получат полную исчерпывающую информацию и могут приобрести эти книги по ценам издательства, так как мы являемся представителями очень многих издательств в нашем регионе, и наши цены приятно вас удивят. Они дешевле даже, чем в многих городах, такие как Хиев, Харьков, Одесса. На нашем сайте можно получить информацию по этим учебникам, если вы не можете зайти в наш магазин. Кроме того, люди из области и других городов тоже заказывают нам книжки, и мы высылаем их заказы. А какие особенности этого навчального года вы можете отзначить? В этом учебном году стартует новая программа для первоклассников. И все первоклассники придут, сядут с новыми букварями за свои парты, с новыми учебниками математики и новые учебники по другим предметам. Естественно, ко всем новым учебникам мы предлагаем утвержденные министерством рабочие тетради, прописи и родителю необходимо знать, просто по какому учебнику будет учиться его ребенок, потому что в этом году это особенно важно. Так как разные авторы учебников предполагают разные прописи и рабочие тетради, чтобы не возникло неразберихи, родителю необходимо записать, по каким именно учебникам учится его класс. Обратив набирая акция до школы с книжковым букетом, расскажите, будь ласка, про ней. Действительно, в августе стартовала акция «До школы с мышковым букетом» при поддержке губернатора обла Облано, Горано, а также Управления культуры. Эта акция заключается в том, что мы обращаемся к нашим родителям. Не тратьте лишних денег на покупку цветов, которые, к сожалению, недолговечны. Подарите учителю один-два букета от класса, а остальные деньги родители могут направить на покупку книг, которые будут служить вашему ребенку, вашему классу не один год. Иногда родители сомневаются, что же подарить. Областная детская библиотека разработала рекомендованный список литературы, в котором для каждого класса подробный перечень книг, которые вы можете принести 1 сентября в школу. Таким образом, вы окажете очень сильную поддержку для своего класса, для своей школы, для своего учителя и, конечно, для своего ребенка. Так как, к сожалению, наши школьные библиотеки не имеют достаточных фондов для комплектования художественной литературы. И наши школьные библиотеки достаточно бедны именно современной литературы. Давайте поучаствуем в этой акции и сделаем праздник, который потом мы будем вспоминать целый год. Дякуем вам. Успехи в новом навчальном уроке. Спасибо.